Ребят, на федеральной трассе М7, 331 километр из Москвы, справа, перед деревней Гроховец, работает ателье по изготовлению автомобильных наклеек, именных вымпелов, световых табличек 12 и 24 вольта, большого и малого размера. Отправка в регионы или изготовление на ваших глазах примерно за час. А также в наличии аксессуары для авто. Рации, видеорегистраторы, телевизоры, холодильники, чехлы, шторы, ламбрикены. Производит закачку музыки и фильмов, обновление навигаторов и антирадаров. Цены реально, ребята, адекватные. По промокоду Dimon46 скидка 10%. Контакты оставлю в описании. Заезжаем, звоним, заказываем. Ребят, всем привет. Короче, такая хрень, пропал левый поворотник. Лампочка цела. Видимых повреждений как бы тоже я не увидел на самой гирлянде. Короче, полез изначально ковыряться от головы. Перекидка у меня идет двойная. Через перекидку ни хрена не проходит. Здесь есть разъемчики. Поставить. Чтобы стояло. Наверное, как-то так видно. Короче, смотрим. Опа. Есть. Есть. О, меня через руку пробивает. Есть. Не знаю, было видно, нет, но думаю, что да. Вот. А сюда уже ни хрена не приходит. Резинку-то. Резиночка соскочила. Ой, рассохлась уже. А сюда не приходит. Ну что, надо разбирать саму перекидку. Будем смотреть. Уже что-то внутри у нас находится. Может, проводок окислился. Может, отпаялся. Так, у нас два контакта. Вот этот и вот этот. По идее, это какой тут из этих трех? Вот они три. Эти. Значит, посмотрим. Так, ну походу уже делалось, потому что вижу изоленту. Что-то такие болты длинные. Так, в общем, она, вся эта херня выглядит здесь вот так. Но здесь есть питание и ниже есть питание. Надо теперь разбирать вот эту, смотреть уже непосредственно, что тут может быть тут не так. Пробуем ремонтировать кондиционер. Дядь Коль, скажи всем привет. Подписчику привет. Разбирать до хрена. Снять надо весь пластик, трапецию, вот эту всю херню. Добраться до моторчика. Да, там моторчик, по идее, стоит. Моторчик, осушитель, потом кондиционер идет.
Где-то вот тут и расцепить его нахуй. Все. Да, вот так. Сейчас тут откручу. Не спешу, не спешу. Там еще моторчик надо будет отключить. Ну да, да. Так, ладно. Тогда позакрути. Наживи на один себе. Коль, там еще вон. Там 3 болта еще. Тогда, Моторчик где? Вот за это хуйня. ну тогда это только после того, как эту херню снимем. Да. Только после этой хуйни. Сейчас вот эти. Даю. 20-й. 20 взял. Наборчик с фикс-прайса. Уже 2-й год работает. Давай. А нахера мы ее откручивали? Не знаю, я тоже открутил тут раз, а нахуй ее откручивал, блядь. Ладно, сейчас Вот. разберемся, а потом... Ну, если смотреть, как я на видео смотрел, Ну, вот это всё осушитель, самое, да. а за ним стоит радиатор печки. Ну, вот это вот все откручивать. Потом на клей сажать, что оторвется. Понял? А вот это все откручивать. Сейчас дворники снимем, потом вот это снимем. Потому что мы не подлезем, оно мешать будет. Понял? Короче, ладно, начинаем дербанить. Ебать. Нихуя там. Не знаю по поводу проволоки. Короче, запаяли радиатор. Тут всю херню поставили на место кое-как. Вспомнили. А теперь у нас болтик один не заходит. Я сорвал резьбу. Вот сюда. Не, ну он тут, блядь, ну этот вообще мертвый, этот, ну надо все равно его притягивать. Но опять же, Коля, он смотри, а здесь он плотно сидит. Все равно надо притягивать. Я тут мир топтал, блядь, это пиздец. 2 набора ключей, плюс набор фикс-прайса. Это жопа. 5 литров антифриза, литров 5,5 надо заливать. Пол-литра где-то на землю вылилось. Короче, тут без 100 грамм ладу не дашь. Еще трапецию ставить. Трапеция это ладно, полбеды. Тут это все сейчас приклеится. Выскакивала ошибка.
Типа остановите автомобиль. Хрен его знает. Вот эту фишку на тормоза. На главный тормозной цилиндр, наверное, эта хрень идет. Короче, фишку эту почистил. Ну, ВДшкой пролил. И не знаю. Вот эту на мозги. Вверх-вниз ее пошатал. Сам вот этот весь разъем. Все перестало. Подходим к процессу завершения. Походу он точно отсюда. Или оттуда, или оттуда. Кто? Бол. Ржавый. Какой? Вот этот ржавый. Вот этот что ли? Не, не. Вот этот, Вот вот что он. я тебе показываю. Ну вот он. Нет, я его уже поставил. Так, подожди, а где у меня тросик был, блядь? Что-то я не помню, что он не так, по-моему, болтался, блядь. Это разберешься. А, он где-то вот здесь вот был привязанный, блядь. Все, потом Не, нихуя не потом, его надо сюда закинуть. Опа. Так, завершение. Уже для тебя собрали нахуй. Сымай, клипы свои. Охуеть. а что, ёпта, я ж работаю-то. Когда мне снимать? Не понял. Что Это уже мелочь, когда остается. за мелочь-то? Короче, попроебали половину болтов, Всё, но все встало на свои места. Да все на месте. А это... Не, ну у тебя вот два болта, я их все-таки вниз туда кинул. Один с этого, один с этой стороны. Что? А что не садится? Не занес, во. Во. Ну какая хуйня? всё, Стой. Все, все. Вот в пазик надо попасть. О, А там я попал в пазик. а хуй его знает. Вот, все, попал. Не попал. Все, опять попал. Тут не попал. А где ржавый ты показывал? Давай, вон уже. Вот он. Вот они отсюда не видят. А, блядь, дядь Коля, не Да я получается. там ничего не сделал. А, ты этот. Я просто наживил. Я ж не попадал ничего. Просто наживил и все, понятно? Понял. Опа, есть. Так, на 10. Головка вот она. Да я вижу. Да, заебало. Явно не отсюда этот болт. Какой? Ржавый? Ну, под капотом его не видно будет. Он уже длинный. Не, он не идет. Не идет. Не, он пошел, потому что тот же пошел. Он А ржавый. тут тоже под такую шляпу был. Да. Он ржавый. Ну, давай этой ВДшечкой. Давай. Оп. То я буду потом учиться, блядь, почему у меня омывайка не брызгает. Может быть. Пошел. На худинец. Главное, чтобы в жопу не вошел. Да. Сейчас затянем. Тут надо. Там трещоточка. А что надо? Вот так, все что ли? А дальше не залазит? Что надо дальше? Она должна сесть. Нет, почему? Она так и идет. Да. Да, ну они ж вот они, такие маленькие ограничители здесь сделаны. До сюда доходит и все. На звездочку. Смотри, она Щас, выпадает. Я понял. Сейчас, подожди.
Так, а сюда? А сюда там рожковым или таким будем подвозить. Нет, почему? Здесь тоже надо болтик какой-то на 10. Так я болтик уже поставил туда. Нет, тут нету. Как нету? Тут нету. Это ты с той стороны Я поставил. его не туда впиздячил, я вот сюда вот впиздячил. Сейчас отсюда, значит, его сюда поставить. А сюда поставить такой. Понял, все. Значит, с твоей стороны тоже съебались. Кто съебались? Болты посъебались с твоей стороны. Да, ты, они ты, тоже. Ты их куда-то и подевал. Ну, все понятно, я крайний, понятно. Хватай. Где ржавый болт? А, Я ж тебе его отдал. я ж его поставил. Я ж его поставил. Сука. Значит, надо Так, это 4 этих осталось. Даже почему тут 3? А, 4, ну, этот короткий вот этот. А ладно, пойду принесу с гаража. Пойду с гаража принесу.